славлю имя Твое. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты посещаешь нас, Господь. Спасибо Тебе, Иисус что Ты пришел на эту землю, Господь, и прошел этот земной путь, и показал нам пример, Господь. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо, Отец наш, Бог наш, Дух Святой. Царствуй на этом месте. Во имя Иисуса Христа, Господь. Подготовь почву, Господь, для принятия семени, Господь, для принятия Слова Твоего, Господь. Слово Твое есть истина непоколебимая, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за возможность стоять на этом месте, за возможность прославлять царя царя, Бога богов. Спасибо Тебе, Иисус, за жизнь. Спасибо Тебе, мой Бог, мой Царь, мой Защитник, мое упование, Господь. Касайся наших сердец, Господь. Пускай наши сердца, Господь, будут, Господь, любящие, заботливые, внимательные, Господь. Слову Твоему, Господь, славлю Тебя, мой Бог. Во имя Иисуса Христа нашего Господа и Спасителя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Церковь присаживайтесь. И детей, дети у нас есть, там а можно позвать детей. А молимся за детей. А ну, брат, глянь, на улице не бегай. Ну, Соня у нас есть. Выходи, Соня. Вот. Опа-на, вот Ну, вот, не балуйся. Ева. Знаешь, что отец любит послушать где которые который слушает своего. Ну, будь послушной, будь все хорошо. Знаете, я только что молился и размышлял. Вообще, мы все дети Божьи. И есть противник, который охотится на детей. Это дьявол и сатана. И он, знаете, вот у Саши Костя маленький он в больнице. мы помолимся за его исцеление. У меня тоже внук Эрик только выписался вчера из больницы, слава Богу. знаете, и мы созданы по образу и подобию Божьему. Мы похожи на нашего Господа. И он, дьявол, нас хоть ну, ненавидит, он пришел, чтобы украсть, бить и погубить, но Господь любит нас, и он хочет, чтобы наши дети не болели, он хочет, чтобы наши дети радовались, чтобы у них была жизнь, чтобы они знали Отца нашего Небесного. Аминь. Давайте помолимся наших детей. Те с небесные, имя Твое Господь. Благослови Соню Господь, благослови Еву Господь, благослови Костю, Господь, благослови каждого ребенка, Господь. Мы, дети Твои, Отец. И мы нуждаемся в Тебе. Наш любящий папа, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Будьте благословенны. Храни вас, Господь. Аминь. Аминь. Братья, сестры, есть такое послание к вам. Назвал свою проповедь, письмо любящего отца своим детям. И кто нибудь писал письма, скажите, были есть такие? Ну, я помню это время, я был в армии, я писал письма, там, своей любимой писал, родителям писал. И я в письмах передавал любовь делиться своими переживаниями внутренними. И знаете, у нас есть письмо, которое передал нам любящий отец. Это Библия, это Слово Божье. И нам нужно его читать. Что нам нужно для того, чтобы приблизиться к Богу? Это знать его характер, знать его природу, знать, какого. А где мы можем узнать? Только из Библии. Для того, чтобы нам приблизиться к Богу, нам нужна вера. Вот на каждому нужна вера. Потому что в римлянам, евреям 11.6 говорится, а без веры угодить Богу невозможно. И надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его вас дает. Когда мы читаем Слово Божье, мы ищем Бога. Это живой Бог, это говорящий Бог, который хочет тебя наставить, который тебя хочет научить. И в Исаии в 55 главе 6 стихе написано. Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко. Он близко, Он рядом. Вот он, близко. Это говорящий Бог, который говорит нам, который написал свое послание своим детям. И нам нужна вера. Потому что написано, без веры угодить Богу невозможно. А где нам взять веру? Вера от слышания, а слышание от Слова Божия. Вера от слышания. Вера является топливом и движущей силой, чтобы человек, человек нашел, начал двигаться с Богом по воле Божьей. Вера это движущая сила. И нам нужна вера. Знаете, наш Господь пришел на эту землю и он, и он в своем послании говорится, а Сын человеческий, придя на эту землю, найдет ли веру на земле? И, знаете, я когда-то 8 лет назад приехал на дом милосердия. И мне говорят, тебе нужно молиться, тебе начитать, что Слово Божье, и Господь подарит тебе новую жизнь. Ну, можно сказать, а как это может повлиять? Молитва, Слово Божие на мою жизнь. Но я поверил. Я начал это делать. Я начал молиться каждое утро. Я начал читать Слово Божие. И моя жизнь преобразилась. Моя жизнь изменилась. И нам нужно приходить к Богу с верой. Потому что Иисус Христос... Он молился о Петре. Он молился, молюсь, чтобы не оскудела вера, вера твоя. И написано вот, и я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя. И ты некогда, обратившись, утверди братьев твоих. Наша вера нам может оскудеть. Ее может стать меньше. И много примеров вообще с Библии. Все знают, кому неверующий. Слышали о таком? Фома неверующий. Знаете, я размышлял вообще, Фома был искренним перед Богом, он честно говорил, он был искренним человеком. И он видел много чудес в своей жизни. Он три с половиной года пробыл с Иисусом Христом. Три с половиной года. Они вместе кушали, он посылал их на проповедь. Через Фому люди исцелялись, освобождались от демонов и бесов. Но в конце Иисуса Христа распяли. И собрались ученики, но Фомы там не было. В горнице явился Иисус к ним. И они начали рассказывать Фоме, учитель воскрес. Говорят, не поверю, пока не вложу персты свои в его рану». И это написано А Мамажный один из двенадцати, называемых близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему, мы видели Господа. Но он сказал им, если не увижу на руках его ран от гвоздей, и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки мои в ребра его, не поверю. После восьми дней опять были в доме ученики его и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал им «Мир вам!». Потом говорит Фоме «Подай перст свой сюда и посмотри руки мои, подай руку мою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Не будь неверующим, но верующим. Аминь. И мы можем видеть много чудес в своей жизни. Много проявлений Бога, но до конца не не уверовать, как Фома. Но знаете, когда Фома увидел Бога, когда он вложил свои персты в его раны, он потом дошел до Индии, проповедуя Евангелие Царства Божьего. И вот пускай Господь благословит, чтобы у нас была вера. А где мы можем? повторюсь, веру. Вера от слышания Слова Божьего, от слышания голоса Божьего. А от того, что мы читаем Библию, нам нужна... Мы здесь можем наполниться верой, зарядиться верой. Это послание любящего отца, повторюсь, своим детям. Библия – это говорящий Бог. Библия говорит каждому из нас. Евреям 4.12 написано, что Слово Божье, Слово Божье, Библия, оно живо и действенно, и острее всякого меча до острова. Оно проникает до разве духа и души, суставов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. Оно живое Слово, это Бог. Библия говорит, вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Без него ничего не начало быть, что начало быть. И слово стало плотью и обитало среди нас, полное благодати и истины. Слово Божье, Иисус Христос. И нам, чтобы знать Его, нам нужно читать Слово, читать Библию, читать послания нашего небесного Отца. Это очень важно. Без этого, ну, не будет веры. Нам нужно приходить и открывать каждый день и читать Слово Божье. Знаете, Иисус Навин, когда Моисей передал ему свое служение, он ему сказал такие слова, послания, наставления, сказал, пусть я книга не отходит от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, чтобы в точности исполнять все, что в ней написано. Чтобы в точности исполнять все, что в ней написано. И нам нужно, читая Слово Божие, мы познаем характер Бога. Мы начинаем знать, какой наш Христос. Мы начинаем поступать так, как поступал Христос. Знаете, такой пример вам приведу. Мы служили при Мечеге, и получилось, что покупали хлеб в магазине и раздавали, там, в маршрутках раздавали, на улицах ходили, просто по буханке хлеба выдавали людям. И люди спрашивали, а что это за хлеб, что вы нам даете? Мы так поступаем, потому что так поступал нас Учитель Иисус Христос. А где можно узнать, как он поступал? Только из Библии, только из Слова Божьего. И, знаешь, заходишь в маршрутку и говоришь, вас любит Христос. И он побуждает, как его ученики раздавали хлеб, так и нам раздавать хлеб людям. О чем Виталий читал в местописании, что он раздал хлеб 5000 человекам, кроме женщин и детей. И, знаете, написано в Тимофея, 2 Тимофея, 3 глава, 16-17 стих, что все Писание, все Писание, все Писание, вся Библия, вся Библия Бога вдохновенно, Бог вдохнул в нее жизнь и полезно для научения. Оно нас учит, Слово Божье нас учит. Оно, чтобы мы различать где добро, и где зло, учит нас исполнять волю Божью, чтобы мы стали его учениками, учит, поступали как наш учитель Христос. И он, все слово оно Богом вдохновенное, оно нас учит. И очень важно понимать, у кого ты сегодня учишься, или ты учишься у этого мира, или ты учишься у Христа. для обличения. Значит, первое, Слово Божье, оно учит нас, потом оно нас обличает. Знаете, когда ты понимаешь, что ты поступил не по Слову Божьему, поступил по каким-то своим непонятным действиям, ты согрешил. Где ты можешь узнать, что ты согрешил? Только в Слове Божьем. А возмездие за грех смерть. И знаете, такой пример в своей жизни приведу, как меня Слово Божье обличало. Когда-то Наталья Владимировна с Димой уехали в на путешествие, поехали. И я был керевником в Полтавском регионе, за, за дом милосердия. И звонит девочка мне, Наташа ее звали, со спидцентра. Она говорит, Володя, человек в нужде, человек живет на улице. Он живет возле мусорных баков. У вас там дом милосердия, вы можете его забрать. Он вообще не ходит, не передвигается. Еще 2-3 месяца и он умрет. Потому что уже зима наступает. И знаете, сразу внутри сопротивление. А у нас полный центр, мест нету. Некогда. Мы сейчас идем в церковь поклоняться. Мы тогда как раз ушли на, на служение в церковь знаете, я положил трубку, и вдруг Дух Святой начинает меня обличать. Вот ты сейчас идешь в церковь, поклоняться, ручки поднимать, петь мне псалмы, гимны, а человек умрет. А самое важное, это душа человеческая. Понимаете, и это мне внутри, я, я понимаю, Дух Святой, я понял. Сразу звоню, через полчаса этот человек был помытый, покупанный, переодетый, ему оказали внимание и забот. Понимаете, меня? Где я узнал, что так нужно поступать? И Слово Божье, Слово Божье меня обличило. Потому что человеческая жизнь – это самое дорогое, что есть вообще. И нам нужно поступать по Слову Божьему. А где мы можем научиться? У Христа. Знаете, и первое вообще, как Господь заговорил со мной, я был одно милосердие, я читал Библию, читал послание нашего Небесного Отца, о том, как Он любит меня, о том, что как Христос, потому что Бог явился во плоти. Иисус Христос, Он показал нам пример. И знаете, я сплю, и я прочитал, как Иисус Христос своим ученикам помыл ноги. И мне Дух Святой говорит, а ты помоешь ноги, как твой Спаситель, как твой Господь. И я, знаете, борьба была такая жесткая. Но я ну, сделал это. Я помыл ребятам всем ноги. Как это сделал Иисус Христос. Потому что я хочу быть Его учеником. Я хочу, чтобы Отец радовался. Чтобы отображать Иисуса Христа на этой земле. А Он нас учит, любите врагов ваших, делайте добро ненавидящим вас, благословляйте проклинающих вас, молитесь за обижающих вас. Знаете, на кресте, когда он был распят, когда он был истерзан, он сказал, прости им, Господь, ибо не ведает, что творят. И то же самое повторил потом его ученик Стефан, когда его побивали камнями, он говорит, проси, мать, если бы они видели, что творят. То же самое. И нам нужно, как ученикам, как последователям, мы должны знать характер нашего Бога. Природу нашего Бога – это любовь. И Библия говорит, что мы никому ничего, ничего не должны, кроме взаимной любви. Кроме взаимной любви. И Писание для обречения, для исправления. Оно нас исправляет. Знаете, если бы не дай Бог, то если бы не Бог, то не дай Бог. Потому что если бы вы знали меня в прошлой жизни, то как Библия меня, молитвы и все остальное меня исправили, мою природу. Она была заражена грехом. Я был полностью поражен грехом. У меня были только мысли о грехе. И оно исправило меня. Я вижу, когда тысячи людей поменяло. Слово Божье. Почему? Молились, читали Слово Божье. Все просто. Знаете, ребята бывают, приходят на Дом Милосердия, ну, пришли менять свою жизнь. Им надоело там прошлая жизнь. И говоришь им просто простые истины. Читай Слово Божье. Молись, и у тебя в жизни сверхъестественно все поменяется. Но проблема то, что послание отца не читают. Проблема. Церкви. И нам нужна вера. Нужно читать послание, письмо нашего небесного отца. Это сердце его. Аминь. Это душа его. Это дух. Боже написал это письмо. Понимаете? Нет. Каждому из нас. Если мы не открываем слово, не читаем, ну... Потом печально происходит все. Почему то все беды в нашей жизни? Потому что мы не знаем, как правильно поступать. Нам нужно приближаться к Богу. Слово Божье это и есть Иисус Христос. Понимаете? Оно нас исправляет. Для наставления в праведности. Оно нас наставляет. И мы можем быть теми людьми, которые наставляют. Знаете, Наставлять может лишь только тот человек, который соответствует. Знаете, если я пример такой вам приведу. Если я буду своего ребенка наставлять, что вредно курить, а сам ходить перед ним в сигареты, но он мое наставление не примет. Он говорит, ты, батя, что ты? Или там выпивать я буду. И буду говорить, сынок, выпивать это вредно. Он мое наставление не примет. И так ну, тоже нам. Когда мы наставляем, когда через слово Божье наставляем, нам нужно прежде всего, люди смотрят на нас нам нужен на соответствие. Понимаете, я несовершенный человек. Я бывает ошибаюсь, бывает выхожу на эмоции, бывает злюсь, но я каюсь перед отцом. Я прощу прощения у людей, если это делать. Бегает, всякое раздражение и гнев и крик будут удалены от вас. Удалены от вас. Этим мы огорчаем Духа Святого. Этим мы не приближаемся к нашему Небесному Отцу. И вот пускай Господь благословит, чтобы мы читали Его послание. Он хочет, чтобы мы приближались к Нему. Знаете, вот я, бывает, здесь церкви проповедую, забываю Библию. И мне, ну, я не могу, честно, мне внутри плохо. Как это, Слово Божье немало рядом. Я понимаю, что я каждое утро просыпаюсь, иду в молитву и бегу к Слову Божьему. Это очень важно, читать Его послание. Очень важно. От бытия до откровения. Здесь все написано о характере нашего Небесного Отца. Это очень важно. Церковь. И еще что важно. Там написано в конце, это все писание Бога вдохновенно и полезно. Для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. Оно а приготовляет ко всякому доброму делу. Чтобы мы были приготовлены, чтобы мы были заряжены на добрые дела. Аминь. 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 И знаете, третий, последний пункт такой, что нам нужна вера. Скажите, нам нужна вера. Нам нужна вера. Нам нужно читать Слово Божье. Слово Божье это говорящий Бог. И нам надо поступать по Слову Божьему. Соответствовать Слову Божьему. Потому что в Иакова 1 главе 23 стихе написано. Ибо кто слушает Слово, мы слушаем Слово, мы слушаем проповеди, мы читаем Слово Божье и не исполняет, подобен человеку, рассматривающего природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тот час забыл, как он. Но кто вникает в закон совершенный, это закон совершенный. Не прибавить, не убавить. Совершенный. Закон свободы. И прибудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действии. Счастливый человек будет, который будет поступать по Слову Божьему. Знаете, Вера нужна. Читать Слово Божье это важно. Но еще нужны конкретные действия и конкретные поступки по Слову Божьему. И тогда мы можем себя ассоциировать, что мы Христовы, что мы дети Божьи, что мы церковь. инди, Идентификация. Не могу выговорить. Идентифицировать. В общем, подучусь, скороговорки надо учиться говорить, понял? И это. Чтоб люди, соприкасаясь инди... с нами этого мира, они видели нас Христа. Его природу. И знаете, что многие ребята приходят на дома милосердия, и там написано, что познайте истину, и истина сделает вас свободным. Ну там написано, если вы прибудете в Слове Моем, прибудете в Слове Моем, это надо пребывать в нем постоянно, то вы истина мои ученики. И познаете истину, и истина сделает вас свободным. Истина делает свободным. Слово Божье делает человека свободным. От старой жизни. И дает ему новую жизнь с избытком с забили. И очень важно читать это послание нашего Небесного Отца. Аминь. Аминь. И пускай каждого из за... вас благословит, чтобы... давайте повторим. Нам нужна вера. Нам Аминь. нужна вера. Нам нужно читать Слово Божье. Нам нужно Слово И нам нужно поступать по Слову Божьему. А нам нужно поступать по Слову Божье. Аминь. Аминь. В принципе, у меня все. Сейчас будет у нас святое причастие. Давайте, кто там при... Перед причастием нам нужно, знаете, что сделать? Приблизиться к Богу через покаяние. Потому что все мы много согрешаем. Все мы, бывает, залазим в грязь. Но нам нужно с этой грязи выходить. Давайте пристанем на наши ножки, братья, сестры, и помолимся. Молитвой. И как подходить к святому причастию, нам нужно чист чистыми к нему подходить осветиться, как говорится. Давайте я поведу вас в молитве. Отец небесный, Отец я, небесный верую, я верую, что Иисус сын Божий, что Иисус, сын Божий он, умер за меня, он умер за меня и на третий день воскрес. И на третий день воскрес. Отец. Отец Прости все мои грехи. Прости все мои грехи. Прости мои ошибки. Прости мои ошибки. Я хочу быть твоим сыном. Я хочу быть твоим сыном. Иисус, Иисус, войди в мое сердце, войди в сердце. Будь, моим Господом, будь моим Господом, будь моим Спасителем, будь моим спасителем. я очень нуждаюсь в Тебе, я очень нуждаюсь в тебе. Отец, Отец, Сын, Сын, и, Дух и Дух Святой, Аминь.